Здравствуйте, меня зовут Макаров Артем. Мне 7 лет. А меня зовут Макаров Роман, мне 10 лет. И мы для вас сейчас споем песню «Поджим взрыв гранат». Здравствуй, мама. Вот опять пишу письмо. Здравствуй, мама. Все как прежде хорошо, все нормально. Светит солнце, а в горах стоит туман. Мать не знает, как бывает трудно нам. Мать не знает, как мы ходим по горам, как проходят наши юности года в Дагестане, где идет война. Под шум и взрыв гранат шагает наш отряд, там где-то далеко в горах стрельба. Под шум и взрыв гранат хитро сера летят, и от разрыва вся дрожит земля. Взлетает вертолет, и мы идем вперед, и не отступим мы с тобой назад. Молодыми мы приехали сюда, в Дагестан, где сейчас идет война. Не забыть мне тех суровых майских дней и лица погибших парней. Под шум и взрыв гранат шагает наш отряд, там где-то далеко в горах стрельба. Под шум и взрыв гранат и трассера летят, и дрожит земля. Взлетает вертолет, и мы идем вперед, и где отступим мы с тобой назад. Вот мой день, вот приехал я домой. Здравствуй, мама. Я вернулся, я живой, посмотрел я своей матери в глаза, постарела же она. Под шум и взрыв гранат шагает наш отряд, там где-то далеко в горах стрельба. Под шум и взрыв гранат шагают летят, и от разрыва вся дрожит земля. Летает вертолет, и мы идем вперед, и не отступим мы с тобой назад.